Посмотрите на себя. Посмотрите. Стыдно. Не надо. Понимаете, не надо этого. Это же... Ура! Старый Новый год! Ура! Это пошло. Понимаете, это пошло. Вау! Лучше на полу, на земле. Вау! Превратились. Вау! Это вам красиво. Время жизни. Вам это нравится? Неужели вам это нравится? Петр, ты сошел с ума. Ничего, это к счастью. Как студент? Супер!